похоже, что тебе не гоже. Например, рога бараньи и ужинки обезьяне, и еще с трещоткой хвост, абсолютно плоский мозг. Руки, ноги не нужны, дай 4 мне клешни и фонтан, как у китов, что подпугивать врагов. Возможно, это невозможно. А может и получится. Поживем, увидим. Подари мне, Люцифер, улыбку Фавна, например. Подари